Так, блин. Всем привет, у микрофона Ноби, как обычно, лаги. Сегодня мы снимем вторую часть Метель. Вот эти ребята попали в ролик, они просили вторую часть. Так что я решил выпустить ее. Ну а чё? Давайте выпустим. Почему бы и нет? Давайте найдем отмычку. Тут, нашли. Помните тех челиков, которые мы в ролике появлялись? Их больше не будет. Давайте откроем. Че не открываться? Самповидон. Так, что мы имеем? Ну, ничего, как обычно. Ну, давайте, что так лагает-то? Давай, не лагает. Да, блин, быстрее забираем. Может, и успеем дверь открыть. Ну, хотя, давайте, было не было. Все, открыли. Все там. Все, давайте носить просто так. Давайте подождем его. Так придет, так и уйдет. Чего ты идешь? Давайте. Я ничего не трогаю, кстати. Ну, а что? Что я могу у тебя тронуть? Кстати, этот костюм я получил за прохождение секретной концовки. Все, ушел. За прохождение секретной концовки. Это... Я, наверное, второй части сделаю... Вот, видите, у меня... Второй... О чем я вообще говорю? Короче, сделаю видос отдельный, как я добываю этот костюм. Давайте посмотрим пароль. Подпишитесь на телеграм, ссылка на него в описании. Так. Пароль. Ага, запомнили. Давайте отсюда. Да капкан, да ты издеваешься, мне сейчас... Я не успеть могу, Быстрее, все идеально, все эпично. Я ничего не делал. Давайте подождем. Ждем 500 лет. А что? Идет. Давайте поставим на паузу, чтобы было быстрее. Чуть не остается. Давайте посмотрим хотя бы на него напоследок. Все, смотался. Давайте, что у нас тут? Все такое. Капкан смотрим под ноги. Вот он, капканчик. Где-то стоял. Давайте пароль. Пароль я запомнил. 905. 905. Открываем. Что? Впервые вижу, что рожевой ножик сюда уложили. Ну ладно. Вроде была. Я приболел. Давайте. Опа, что там? Так что? Кусачки. Возьмем их. И нам нужны, кстати. Давайте пойдем. Так, смотрим под ноги. Тут где-то капканы нет. Кстати, нам нужна метла. Это когда я посмотрел, как проходить. Так. Давайте откроем. Берем метлу. Открываем. Включаем свет. И погнали. Да капец. Давайте заберем это. Ключ обычный. Эти соно возьмем. Это оставься. Свет выключаем. Ну и погнали. Не обращайте внимания, там голос у меня просто соседи на улице. Потому что у меня окно открыто. Давайте подождем. Все, он ушел. Ничего не было, кстати. Кстати, я только сейчас понял, что это за баг был. Это двойная собака. Типа, двойная собака это обычно вот. Моя нога. Все, он сейчас прибежает. Хотя... Вот, видите, баг сработал. Двойная собака. Или какое там. Вот, видите, он идет и бежит. Опять. Кстати, сделайте. Бог. Ладно, давайте я все заново все сделаю. А что, мы так вроде... Ну, давайте чуть-чуть пройдем.
Хотя это как-то тупо проходить это. Ну-ка, давайте попробуем. Сейчас все, сейчас уже не открываться, все, мы не можем. Ну, давайте тогда я сделаю, короче, попробую заново это пройти. Не будет трата времени, потому что я уже никак это не пройду. Все, только через 500 миллиард смертей смог дойти до сюда. Открываем. Так, экраны. Ага, угу. О, тут есть ручка, давайте ее возьмем. Давайте. Это собака, ну понятно, от чего это. Короче, давайте откроем. Хотя не все не успеем. Давайте ждем его. Ну, что ты? Ну, ладно, давайте поставим на паузу. Хотя, погоди. Я открыл шкаф, а чё? Ну, подумаешь, я же его не сломал. О, ты издевайся. Ты вот так вот давай ищи. Нормально. Ну, я все-таки смог возродиться только через миллиард лет. Давайте. Чё? Почему? Какой ключ? Алло. Какой еще ключ? Понял. Какой ключ? Короче, помните такой ключ, там, красный, который я впервые-то, когда начал проходить метель, я увидел этот ключ. И я поставил на паузу, когда мы не могли его пройти. Давайте. Я уже опять ничего не знаю. Что мне теперь делать? Это от ящик. Это капкан. Ну ты издевайся. Все, вот я все нашел. Давайте открывать. Я пытался посмотреть пароль, но он не получился. Давайте выключим. Нафиг. Так, что у нас? Ничего. Давайте, что у нас тут? Согласен, но сейчас недопорядок. В следующем видео я покажу, как пройти полностью метель. Ну, не полностью, а третью главу. Потому что я первую еще не знаю, как пройти. Возьмись. Что ты можешь? Ты не тупая. Монтирую ролик через Киномастер. Так. Лампу мы взяли. Ну, тут темно. В принципе, что из нее себя ожидать от темноты. Кстати, тут есть где-то этот, какого там. Вот возле тут, короче, есть отвертка. Давайте ее возьмем. И знаете, чего она? Вот от этого. Давайте выкрутим. Все, готово. Ну, это если что, для секретной концовки. Сегодня мы пытаемся это сделать. В общем, у меня, конечно, сил ходит. Впервые вижу ключ. Обычно тут ничего нет. А так и есть. Сорян тем, кто в наушниках и кто на полной громкости. Опа, капкан. Аккуратно обойдем. Откроем. Такой гад. Кстати, я уже знаю, что делать. Давайте вот так сделаем. Тут, короче, тут надо будет открыть это, открыть и вода в воде. Да, вода и огонь. Видите, закрыто. Давайте уйдем. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Какой пароль у нас? 032. Вот.
032. 032. Так, выключим свет. 032. Я сейчас на капкан повела. Если не видели, перелистайте видос. 032. 0. Все. О, ручка вот от этой штучки. Помните, там огонь нарисован? Давайте откроем. И давайте это. И вот это. Все. Изи. Что я тоже посмотрел. Потому что я сам не знал, а потом посмотрел за кадром это. У меня экран красный стал. Если я заметил только сейчас. Ну, так капкан! Тут у нас маска. Давайте подождем. Шоу так и уйдет. Ни с чем. Ну, сейчас точно все на месте. Да? Конечно. Все на месте. Ладно, давайте поставлю на паузу. А нет, все уже. Ну что, так быстро? Идем несколько минут. Стримчик я, кстати, стримчик я скоро ну, я не знаю, пока авторские права не сделал. Ну, там, короче, предупреждение в тележку скинул. Тогда опять ссылка в описании, ВК тоже. Опа, ломаем. Вот ничего нет. Шкафы. Ничего нет. А зачем я тогда ломал это? Ну и ладно, ну и фиг с ним. Не успею всем, ни хана. Чё, парни? Прощайтесь с жизнью, я не успел. Еще бы еще капкан влипнул. Все, я точно не успел. А хотя успел. И убираем молоток. Сейчас ничего не будет. Тун-турун. Тун-тун-тун-тун-турун. Тун-турун. Идет. Куда ты пошел? Уходи давай. Что ты там? Что там нет? Там ничего. Я ничего не трогал. Я же ничего там не оставлял. Кстати, если вы хотите, чтобы у вас тоже не было слова, настройте, короче, выключите фильтр и все. И вы сможете отключить, как у меня сейчас нету его. Пять лет. Тут реально ничего нет. Ну и зачем я тогда сюда ходил? Ломал дверь. Ну, в хрустале 100% что-то есть. Хрусталь это там такое лаза. Вроде уйдем отсюда. Тут же, видите, я уже все проверил. Даже мусорки, видите. Вот что-то я слепой, я не знаю. Да капец, я что-то кашлю сегодня редко на видео. Да блин, капкан! Валим. Я буду еще долго только ходить, нет? Капец. Ждем 5 лет. Ну что? Все. Ждем его. Все. Он, короче, 5 лет идет. Он наконец пришел. Он ушел. Ладно, так пришел, так и ушел. Давайте, знаете что? Хрусталь разобьем. Потом
Несколько еще что-нибудь сделал. Вот он. Спрятайся. Чё? Мама, чё? О, я знаю, от пробки. Ну, выключайся. Собака не лай. Я не хочу двойную собаку делать. Спать хочу. Так. Так. Вот, пришел. Сейчас он уйдет. Че не работаешь? Ну и ладно. Ну и вот он ходит. Секунду сейчас. Вот это. Раз, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10. Он ушел. Сорян за шум. Что у нас? Где пробка? Да. Помните эту дверь, которую мы сейчас недавно... Ну как недавно? Несколько минут назад все делаем. Вот так. Как будто тут что-то нехорошее. Бочка с водой. Это не вода, а это жижа какая-то. Я больше я не знаю. Ручка от колодца. Ну, в принципе, все. Я дальше никуда не знаю. На этом я буду заканчивать. В следующей части я вам покажу, как получить костюм Фрэнка. То есть доктора вот этого. Ну, с вами буду я прощаться. Ладно, еще что-нибудь поделаем. Колбаса. Вот сейчас будем прощаться с вами. Вот я, видите. Чего уже нет. Поддержите на телеграм. Всем удачи и всем пока-пока.